Есть дома баклажан? Давай приготовим вкуснейшее китайское блюдо баклажаны по-китайски. Первым делом режем кубиком баклажаны и замачиваем их на полчаса в соленой воде, чтобы точно не горчили. А тем временем перец и картошку тоже режем кубиком. Все граммовки, кстати, я оставлю в комментариях. Сначала жарим картошку, через 8 минут добавляем болгарский перец и далее уже баклажаны. Тушим 10 минут. А пока приготовим соус. Смешиваем вместе крахмал, соевый соус, воду, сахар и кунжутное масло. Овощи заливаем соусом и держим, пока не загустеет. На это уйдет примерно 5 минут. Это очень вкусно, всем советую попробовать.